Пока тут в общем, лирическое отступление. Песня будет автора замечательного молодого девушки из Твери, которую зовут Майя Саед. И она написала песню по мотивам замечательной легенды из Китая про Вегу и Альтаира. Это две звезды, которые по легенде Вега была дочерью небесного царя и ткала полотно вместе с ним небесное, пастух пас небесные стада. Все занимались своим делом, но однажды угораздило все-таки влюбиться. И все пошло наперекосяк, разумеется. И поэтому небесный царь решил, что их надо бы разделить по разным сторонам личного пути. Соответственно, они начали страдать очень сильно. И он жалился и сказал птицам каждые 7 дней выстраивать мост из крыльев над рекой Млечной. Но птицы все упустили, всю полезную информацию, и решили мост выстраивать на 7-й день 7-го месяца, то есть раз в году, 7 июля, об этом будет песенка. Вот. Ну и, собственно, по астрономии эти звезды летом можно видеть наиболее близко друг к другу. Вот такая вот любовь. Еще я просто, у меня просто вот каждую песню, которую вычеркивал, просто со слезами, можно сказать.